Друзья, слава нашему Господу. Вот Валеры. Как по отчеству Валера? Mm -hmm. Валера Сергеевич, смотрите, уже майже пару недель, минимум как пару недель ходит в лес. Молодец, бывает их два раза в день и собирает вот такие грибочки. Представьте. И братья едят уже майже пару недель грибы. То с картошечкой, то там супчик. Просто восхитительно. Кстати, вы знаете, что в грибах это майже мясо. Майже мясо. То есть не хватает одного какого-то компонента, это было бы мясо со всеми белками, там, углеводами. То есть грибы это майже тоже мясо. Представьте. А вот картошечка будет замаринована э, замаринованная с грибочками. Поэтому, друзья, как не благодарить Господа, да? Раньше бы не обратили внимания на эти грибы и все остальное, потому что была тьма непросветная и так далее. И оно не надо было. Но однажды Господь благословил, исцелил, и в том числе и в отношении питания тоже. Ну, прекрасно вот. Слава нашему Господу, друзья. Валерий Сергеевич ходит, молодец, приходит, все у него гарно. Слава Богу. Да благословит нас всех Господь. Аминь.